Когда люди отдыхают, это однозначно. Будет ограничение очень жесткое. Потому что люди должны спать и набираться сил. Понимаете? А не нервничать. И вы поймите, у людей, у которых нет средств, у них что, окна у всех пластиковые, трехкамерные или как. У них простые деревянные окна, еще старые с тех времен. Они все слышат, у них стекла дрожат. давайте так, вот вы сейчас стали невольными свидетелями вот этого пижонства, которое здесь устроили. Даже здесь они не могли проехать себе спокойно, почему они не могут. Они не могут. У них другая кровь течет, понимаете или нет, когда они садятся на мотоцикл. Вот и все. Все, а люди, а люди боятся их, вы поймите, даже если они едут по дороге, люди их боятся. Все.